Амар Хайям говорил: жизнь проходит так, как ты ее проводишь. Черная полоса бывает у всех, но только для тех, кто принимает решение изменить свою жизнь, она становится взлетной. На вопрос, как живешь, часто следует ответ с грустью в глазах: нормально. Нормально – это режим стиральной машины. Хочешь жить лучше, а не просто завидовать другим и стоять на одном месте в режиме нормально? Подпишись на меня здесь, напиши в комментариях «хочу зарабатывать», я обязательно свяжусь с тобой и дам подробную информацию, как всего достичь с помощью выхода в интернет и телефона. И через полгода уже завидовать будут тебе.